Бажан, который «дуже» помогает нашему двору, в кавычках. Который, когда он стал хозяином, он занихащил наш двор больше, чем бомжи. Господин Бажан отобрал часть двора, поспеливал деревья, ну ладно, тоже его. Обещал нам помогать. Асфальт весь захоращенный Поставил там киоск хлеб. Мы добились, что его убрали. Так теперь он стационарный киоск поставил. Он хочет вдоль этих аллей поспелять наши липы и сделать себе маленький рынок. Какая у вас адреса? Роза Люсенбург, 15, дробь 62. Как вас зовут? Меня зовут Наталья Александровна. И я же говорю, во-первых, я живу, вот людей Алло. выходят сюда в Викна. Вот там у них во дворе постоянно шум, а. а вечером ночью оргии, оргии, он сосед подтверждает, оргии, он уже во дворе, они считают, что они хозяева жизни. И тем более Бажан является, по-моему, даже депутатом. Ну все, прохаю призвать его к гражданскому порядку, к гражданскому порядку и поважать своих соседей. Мы его соседи в данной ситуации. А вон я же говорю, что творят неизвестно что. И милицию не вызовешь, потому что Бажан и кто я? Пенсионерка. Естественно, я с ним не поборюсь. И кроме угроз с их стороны, нема ничего.